Друзья, всем привет! У нас давно на канале не было новостей ранчо, но особо сильно больших новостей нету. Ну, тем не менее, надо рассказать подписчикам, что происходит. Вот, а происходит у нас следующее. У нас захолодало, видите, я в куртке сижу. Тут было у нас потепление, опять ходили в майках, в шортах. Вот. Ну, тут второй день, начался сильный ветер. Ну, не то чтобы ураган, совсем не ураган, но просто сильный ветер. Вот. И мне кажется, что, по-моему, начался отопительный сезон у нас. Вот. Сейчас глянем на градусник. Ну, видите, да? Даже до 16 градусов не дотягиваем. Ну, где-то 15-16 градусов. Вот. Так что я уже, вот смотрите, затарил тележку дров. Сегодня планирую первый раз в этом году растопить камин. Ну и, наверное, будем уже подтапливать. То есть тут в телеге мне дня на 3 хватит, по идее. То есть не дня на 3, а на 3 суток. А может быть даже больше. Ну, посмотрим. Короче, у меня камин работает, если разжигаешь и подкидываешь дрова, до чистки 3 суток. Иначе, а потом получается слишком много золы, надо потом все равно его останавливать, переставать подкидывать, дать ему остыть и чистить золу. И по новой, короче, его перезажигать. Вот, на 3 дня хватает. Но вот этой телеги точно на 3 дня хватит. Ну, возможно, что-то в телеге еще и останется через 3 суток. Вот, ну, пойдем в наш... Посмотрим нашу птичку. Что у нас творится. Короче, друзья, начал разгребаться под навесом. Вот. Тут же у меня были индюки в нижней клетке. Сейчас их перевел в куриный загон, в куриную клетку, в куриный вольер. То есть объединяться они у меня так и не хотят. Делал несколько попыток, клюют. Но попозже сейчас расскажу, что к чему. Вот, короче говоря, пришлось тут немножечко порядок навести. Так как у меня мопедос появился, разгрести для него место. Ну вот все, я его перекатил, сейчас на зиму запарковал. Тоже будет вопрос интересный. А нахрена ты купил мопед на зиму? Ну, друзья, просто летом по адекватной цене в начале сезона или в сезон летом мопеда просто не найдешь. Ну нет, можно пойти, конечно, к дилеру и купить в 2 раза дороже. Ну а я вам рассказывал, что мопедос я купил с пробегом 300 миль, ну по сути он новый. И в полцены. Вот, ну что, давайте возвращаемся к нашей птице. Сейчас покажу, что у нас тут происходит. Значит, ну вы поняли уже, да, в загоне, где были у меня желтые куры, которых я хотел оставить на племя, собирался. Их нету. Все-таки решил, что надо немножечко извести птицу на зиму. Дальше буду тоже изводить. Просто невозможно, атакуют эти дикие звери. Насекомые, всякая разная пакость лезет. Развелись, короче, у меня не то мыши, не то крысы. Коты не справляются. Уже разложил яд, поставил мышеловки. Ракуны просто, я не знаю, то их не было, вообще не было. А сейчас, по-моему, они даже расплодились. Их что-то такое количество дикое. Просто лезут в бочки с кормом. У них же лапки есть. Откручивают, открывают эти кормушки. В кошачью еду лезут. Вот, короче говоря, хочу на зиму немножечко все это дело поуменьшать. Вот, оставлю только бронзовых, наверное, индюков. Индюка, кстати, видите, большого тоже нету. Тоже уже убрал. Значит, а здесь получается у меня в основном, смотрю, самцы. Это вот старая самочка залетела, но она что-то их не трогает. А это вот 3 молодых самца. И вот тут недоросток тоже, по-моему, самец. Придется дорастить их тоже, побить. А индюшек у меня получается бронзовых всего 2. Короче, так и не получилось мне их расплодить за лето. Вот. А эти товарищи у нас идут к Thanksgiving дню. То есть на следующей неделе, в начале недели, хоть они и не доросли немножко до
ну, скажем так, до своего веса. Но тоже придется их убрать. Еще есть одна причина, почему их надо так срочно убрать. Ну, пожалуй, пока не буду рассказывать. Ну и скорее всего придется проредить куриц. Вот, даже не знаю. Ну, может быть десяток я оставлю, а может даже и меньше. В общем, надо немножечко поубирать птицу и попробовать. Буду перегонять их туда-сюда. Хочу от насекомых протравить и выгулы. Яда я набрал уже. Вот, буду травить, то есть индюшатник буду травить. То есть, ну, это при замене подстилки уже потом, как окончательно стадо сформируется, поменяю подстилку. А, кстати, отсюда удалил уже брудер из индюшатника. Вот, буду протравливать насекомых и буду пытаться бороться с ракунами. Как бороться, сейчас покажу. Короче, купил я ловушку для ракунов. Ну, уже пытался ее заряжал, но пока никого не поймал. Но это тоже вопрос такой, так как охота, этим надо заниматься. То есть следить за приманкой, следить за ловушкой. То сюда брудер вытащил. Вот такая вот ловушка. Вот. И еще есть вторая, чуть-чуть поменьше. Ну, не знаю, вторая сейчас стоит заряженная. Там типа она на белку, на котов, на ракунов. Ну, тоже приманку давно не менял. Она как стояла заряженная, так и стоит. То есть, не знаю, получится у меня за зиму переловить эту семью ракунов или нет. Не знаю, как получится. Ну, по обстоятельствам будем смотреть. Но, по-моему, их популяция здесь просто резко выросла. Вот зарядил ловушечку. Эту мышеловочку. Это вот зарядил, чтобы у меня на пол не могу поставить. Кормушки с отравой стоят для мышей и крыс. Вот. Ну, тоже скажете, что кошки мои потравятся. Отравленную мышь, если съедят. Ну, может быть. Ну, а может и не отравятся, поболеют и все. Так что вот такие вот новости ранчо. Такие планы. В общем, на зиму будем изводить птицу по максимуму и пытаться бороться с зверями. Вот, ну и смотрю, у нас ролик коротковатый получается. Вот, давайте, наверное, сходим в лес еще, посмотрим, что там у меня, какие изменения. Так, друзья, сегодня ночью у нас был сильный ветер и был дождь. Вот, я сегодня собрал ветки, повез их сюда высыпать в лес на садовом тракторе. И, короче говоря, смотрите, усадил здесь на этом плавуне. Никуда он так и не делся. Я тут планировал, усадил, короче, садовый трактор. Ну, с телегой я ехал. В общем, видите, справа, и начал его выпихивать. Короче, вот этим большим дреном его отсюда вызволял. Не мог отсюда выехать. Сел, короче, декой косилки. Вот. Так что сделал планировку. Думал, будет уклончик. Уклончик действительно получился. То есть я когда сюда заехал, здесь было все ровненько, красивенько. И такое ощущение, ну, лужи не было, как в прошлый раз. То есть были лужи, стояли. Думал, все стекло. Вот. А нифига, тут вот видите, такая каша получилась черноземная. Непонятная. Ну и тут снизу этот плавун как был, так и есть. Вот. Подгреб я тут еще немножечко. Подувеличил зону расчистки. Вот, подчистил. Вот, продолжали на неделе возить еще щебеночку. То есть где-то уже 35 тонн мы навезли. Такая уже кучка получилась. То есть я думаю, что на дорогу, с учетом того, что есть еще на той стороне две машины, уже, может быть, и хватит. Но с плавуном что-то придется делать. Скорее всего, придется небольшую яму копать. Ну, может быть, сантиметров 60, 70, 80. И засыпать песком. Другого как бы варианта я что-то особо не вижу. Как еще можно с ним справиться. Ну, будем смотреть. Вот. Песка пока я не нашел. Ну, в смысле, я нашел песок, но возить очень далеко. Оттуда же, откуда я щебенку, это из города. А это как бы будет очень накладно так далеко ездить. Потому что туда, в принципе, минут 35-40 езды в один конец. Вот.
близко этот самый песка не нашел. Но здесь я вам уже показывал. 2 дуба я спилил, пеньки удалил. Вот. Разобрал ветки на 2 кучи. Это тоже пенек вывез. Тоже спиливал. Этот самый дробил. Это на той стороне. Большой пень был. Ну, какое-то лиственное было дерево большое. Это вот на 3 части я его распилил. Вот, все здесь, короче говоря, уже тоже запланировал все эти. То есть не видно, что тут даже пни были. Вот. 1, 2. Сложил эти кучи веток. Все будет до весны сохнуть. Ну, весной там или когда, может быть, зимой. Короче, как время будет и желание, надо будет попалить потом. Вот. Ну и разобрал уже дубы. Здесь полностью все позачистил. Разобрал дубы, ветки попилил. Короче говоря, загонял дровокол, поколол и сложил еще одну поленницу в лесу. Вот это с 2 дубов получилось дров. Но основную часть я показывал. Стволы я как бы не распускал на дрова. Более-менее отдельные куски отложил. Хочу все-таки на доску попилить. Но это сложил его тут каким-то этим самым. Типа поликарбонат, но тоненький такой, накрыл. И тут лист железа у меня был еще. Ну не знаю, вот сегодня сильный ветер был, пока не улетело. Ну и вроде не упал. Сильно высоко не стал ложить. Сделал пошире поленницу, чтобы не падало. Тут те 2 рассыпались. Не кайф собирать. Бывает, просто время нету, чтобы их собирать. Короче, складывал качественно. Тут делал эти самые горизонтальные, кое-где видно переборки, чтобы она у меня не свалилась до времени. Ну вот, собственно, вот такие новости с ранчо и из леса. Вот. Значит, работы по лесу, наверное, пока сейчас временно приостановлю. Тоже есть как бы причина. Ну и все-таки уже пришло время, когда надо заниматься вплотную крышей. То есть непосредственно работу я планирую начать, наверное, недельки через 2-3. И сейчас надо еще подготовительный этап завершить, докупить материалов. Кое-что мне не хватает. Ну, посмотрим, короче говоря. Договориться все-таки с людьми, с помощниками. Потому что один я не осилю этот проект с крышей. Однозначно нужны помощники. Артем, в принципе, мне помог бы, но не знаю, он сейчас закончил автошколу, будет сейчас пытаться искать работу, а по выходным как бы ждать выходных, чтобы он помог. Ну, тоже это как бы не совсем правильно, потому что еще ж надо смотреть не только выходные, когда у него время. Ну, работы по крыше надо смотреть еще и погоду. Вот, поэтому, наверное, буду искать каких-то мексиканцев, кто бы мне с этим вопросом смог помочь. Вот. То есть под моим руководством будем начинать делать крышу недельки через... Ну, через 2 вряд ли начнем, через 3 начнем. Вот. Сезон дождей у нас будет где-то примерно конец января-февраль. Пойдут дожди. Сейчас пока будут дожди редкие. Ну вот сегодня был ночью дождь. Ну тут сегодня просто какой-то фронт, опять погода поменялась. Развернулся, ветер сильный. Не знаю, кстати, в камеру будет слышно, не слышно. Ну вот. Натащил еще вот эту кучу. Кучу уже экскаватором мешал. Все, короче говоря, куча готова. Сейчас ждем, пока хорошенько намокнет. Еще, может быть, раз я ее перемешаю экскаватором и заторпую. Уже на отлежку. Короче говоря, на удобрение будет. Ну и годик она полежит, 1,5-2. Вот. И надо будет искать место еще где-то такую кучу делать. То есть сюда уже добавлять не буду. Где-то надо найти место, куда возить этот хлам весь. Ну, листья, птичий помет и тому подобное. Там опилки всякие. В общем, такие вот дела. Ладненько, друзья, на этом, я думаю, мы с вами попрощаемся. Всем, кому понравился видос, ставим пальцы вверх, подписываемся на канал. Всем удачи, всем пока.